get back here. Damn it! Ну что, теперь отправишься на промысел? А слыхали про обсерваторию? Ну да, старая легенда, как Эльдорадо или источник молодости. Конкретнее? Не то храм, не то гробница, и там лежит сокровище. Точно, смотри. Брехня. Хочешь гоняться за сказками вместо золота? Это дороже золота, Тэтч. Дороже добычи с любого испанского галеона. Грабить королей, чтобы нищие стали богаче, это да. Это не богатство, это сказки.
нервы шалят. Такого я не ожидал. Утро доброе. А неплохую игрушку ты раздобыл. Какой-то ты зеленый, Хорниголд. От зависти? Потому как у меня больше? Да, небось, опять эта дрянь с Ямайки. Предпочитаю испанский. Итак, ты обзавелся роскошным бригом. Ладно, я научу тебя управлять им. И заодно тому, как брать приз в бою. Тэч, жди в старом рыбачьем поселке. Ага. Где твой рулевой, Конвей? Люблю сам вести свои корабли, Бен. Так надежнее. Добавим ходу, ну же. Не учи меня, Бен. Сколько призов мы взяли вместе, когда были приватирами? Все паруса! Вот достойный приз. Отлично. Теперь сближайся. Когда ты уже взял приз, демонстрируй власть и требуй от пленников огромного уважения. Это подчиняет тех, кто слаб волей. Запомни, твоих жертв всегда должна страшить мысль о том, что ты в любую минуту можешь переменить свое решение и преспокойно вспороть им брюхо. Стреляй сколько угодно, если будешь осторожен. Только не затопи корабль. Вылавливать груз из моря не весело, но и это возможно. Все наверх, шевелите! Готовы! Готовы! Корабль не на ходу, к тому же зачерпнул порядком воды. Довольно палить! Иначе попросту затопишь его! О-хо! Они потеряли ход! Подходи к борту! Мы вас сотрем в порошок и разденем ноги! Thank you.
сеньор. Я капитан Хорнигол, а это моя команда. Мы моряки, как и вы, но цели наши весьма разнятся. Ибо мы жаждем лишить вас благ земных. Однако же мы пощадим жизнь всякого на этом судне, кто покорится нам. Все ясно? Ну, мы маты, сеньор. Тему фамилия. Селу суплику. Кто здесь знает английский? Инглес? Мало. Скажи, друзья, мы забираем ваш груз, но никого не тронем, если все будут спокойны, как паруса в штиль. Ясно? Повторить прошу. Да чтоб вам лопнуть. Заприте их в трюме и забирайте все, что не прибито. Добыча, Кенвей. Еще с полдюжины таких дел и денег на год хватит. Вот продадим груз и добавим еще пару безделушек на твою галку. Что мне год? Я ищу приз, которого хватит на всю жизнь. Я буду королем Вест-Индии. Вспомни, мы сбежали в Насау, чтобы забыть про королей. Что ж, буду благородным и состоятельным джентльменом. Хватит уже про свою красотку. Наш дом Насау. Не Англия. Ты не мечтал о большом куше? О корабле, где столько золота и серебра, что тебе на всю жизнь хватит? Мечтал. Но что с того? Неплохо бы найти десяток ничейных сундуков с золотом. Но это, как честный король, редкость. With the wind from so westward, we hold worship to deep soundings to...